gustaría Мне бы хотелось leer un escrito que llevo escribiendo 2 días прочитать то, что я читаю, то, что я напишу уже несколько дней. bueno, no es mío, una palabra que he escuchado, Это одно слово, которое я услышал, que me la he escrito toda y luego, bueno, he quitado y repuesto lo que creo que которое я era записал oportuno. все, но потом я снял и добавил то, что я посчитал нужным. Y lo voy a leer porque no quiero que se me escape ninguna de las И я palabras. хочу это прочитать, потому что не хочу, чтобы ни одно слово не отошло. No voy a predicar después del texto, no os preocupéis. Я не буду проповедовать после текста, не Voy solo a переживайте. leer el texto y quiero que esto quede en tu mente Я только como palabra прочитаю hoy. текст, и я хочу, чтобы это осталось как слово для тебя сегодня. Quisiera que estemos atentos a cada una de estas palabras Чтобы мы были внимательны к всем этим словам, y que pudiésemos y чтобы мы profundizar en могли ellas более подумать о них, y pedir a Dios que las implante en nuestra mente y que nos permita vivirlas. и чтобы Он дал нам жить эти слова в нашем разуме. Oremos, Señor, te damos gracias. Давайте помолимся. Благодарим Тебя, Господь. Padre, te damos gracias por poder Отец, estar благодарим bien. Тебя за то, что у нас все хорошо. Gracias, Dios mío, porque pase lo que pase Спасибо Тебе, alrededor Господь, что de несмотря на то, что nosotros, происходит вокруг нас, tú guardas nuestra alma, Ты Señor. продолжаешь беречь нашу душу, Guardas nuestra vida. Ты продолжаешь беречь нашу жизнь. Tuya es, Señor. Твоя она есть. Gracias porque tuyos somos. Спасибо, потому что Твоим мы Nos есть. has hecho tuyos, Dios Ты mío. сделал нас Твоими. Nos has llamado hijos de Dios Ты назвал нас сыновьями Божьими, por una fe que Y nos has saber, permitido tener, которую Señor. Ты разрешил нам иметь. Gracias por tu salvación. Спасибо за Твое спасение. Gracias por tu amor, Señor. Спасибо за Твою любовь. Te ruego, Dios mío, que en estos Я momentos прошу Тебя, puedas Господь, чтобы в эти моменты hablar al corazón Ты de cada мог uno, говорить в сердца каждого, según la necesidad de cada uno. в зависимости от нужды каждого. Que quites toda palabra humana, Чтобы Señor, Ты забрал carnal, все телесное слово humanista, и все слово que человеческое, puedas obrar и что Ты мог en tu действовать perfección, Señor, в Твоем идеальстве, con tu espíritu, с oh Твоим Dios. Духом. Ponemos todo en tus Мы все manos. ставим в Твои Te руки. damos gloria, Señor. Мы благодарим Тебя, мы доставим Тебя. Te rogamos que te lleves toda Мы distracción. просим Тебя, забери все, что En el мешает. nombre В poderoso de имени Jesús. сильного Иисуса Que Христа. limpies este lugar, Чтобы Ты Señor. очистил это место, Que lo Господь. llenes de tu presencia, solo de ti. Наполнил Твоей присутностью только Тобой. Solo de ti, Señor. Только Тобой. Solo de ti, Только Тобой, Jesucristo. Иисус Христос. Amén. Аминь. Amén. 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 Аминь. ¿Hay alguno que esté dormido por ahí atrás? Есть кто-то, кто спит там сзади? ¿No? Нет? Cuidado, Sasha, que aunque tenga el palo delante te veo. Por medio Осторожно, del palo te Саша, veo. даже если палка посередине, я тебя вижу. Y a ti también, Nara. Aunque tú И no me тебя veas, тоже, yo te Нара. veo. Ты меня не видишь, но я тебя вижу. Aleluya. Gloria al Señor. Hoy me Слава gustaría, Господу. Мне бы сегодня con la хотелось ayuda de nuestro Señor, с помощью нашего Бога, acompañar con este texto a todo aquel que se sienta cansado, хочу сегодня сопровождать всех, кто чувствует себя уставшим, agotado изможденным o sin fuerza. или лишенным сил. Dado a las situaciones que muchos de nosotros pasamos, Из-за ситуаций, которые многие из нас проходят, como ya sabemos, es un tiempo que en el ministerio estamos pasando cosas difíciles. мы знаем, что это время, когда в служении мы проходим сложные времена. Por conciencia también sé que muchos de nosotros pasamos Из-за знаний я знаю, что многие из нас проходят por momentos personales difíciles. из-за личных моментов сложные. Y menos mal que Dios está con nosotros. И слава Богу, Господь с нами. Pero también Dios Но nos также Бог enseña y nos muestra Нас cada día учит и показывает нам каждый cómo день, podemos hacer как мы можем сделать, para que todas las presiones de este mundo чтобы все, что давит в этом мире, no simplemente desaparezcan, sino que sean llevaderas не просто исчезли, но мы могли идти с ними en Cristo Jesús. в Иисусе Христе. Porque sabes, vencer la opresión, Потому что, знаешь, победить тяжесть, vencer los problemas, победить проблемы, las malas situaciones, плохие ситуации, no significa que éstas desaparezcan. это не означает, что они исчезнут. Significan que yo tenga integridad y firmeza en medio de ellas. Это означает, что у меня есть цельность посередине их, Y que por lo tanto no me afecten. и поэтому они не касаются меня, Y que por lo tanto no me afecten. и поэтому так они не касаются меня. Voy a empezar a leer el texto Я начну читать этот текст, porque si no me pongo a hablar y entonces sí que nos vamos a hablar. потому что если я начну говорить, то будем очень долго. ¿Todo bien por allá atrás? ¿Cómo? ¿Qué? Bueno, mientras que Nika traduce, tú intentas. Si no, luego yo les paso el texto también a ellos. В этом тексте. Bueno es el Señor, amén.
Добрый Господь, аминь. ¿Qué sería de nosotros sin el Señor? Что бы было с нами без Бога? ¿Qué sería de ti sin Dios? Что бы было из тебя Sin без su Бога? misericordia. Без Его милости? ¿Qué sería de ti, Что бы было в тебе, Nika? Ника? ¿O tú, Brenda? Или ты, Бренда? ¿O los siguientes? Или наступные? ¿Qué sería de mí Что бы было обо мне sin la misericordia del без Señor? милости Божьей? Por muy bueno que yo sea. Несмотря на сколько я добрый. Bueno, ya sea físicamente, Будь то физически, emocionalmente эмоционально o espiritualmente, или духовно, este cansancio это усталость, en el cual muchas veces nos encontramos в которой часто мы находимся, y en el cual muchas veces no tienes respuesta, и в которой часто у тебя нет ответов. Dios Бог desea darnos soluciones хочет дать нам ответы para de cada una de las áreas de nuestras и vidas. решения для каждой сферы нашей жизни. La realidad es que vivimos en un mundo generalmente cansado, Реальность такова, что мы живем в мире, который в целом устал. y no solo físicamente, И не только физически, sino un cansancio que ha creado un agotamiento del alma, но и духовно, что привело к истощению души, que no se puede curar con dormir más horas которое не может исцелить ни дополнительный сон, o tomarse unas vacaciones, ни какой-то отпуск, como algunos dirían. как некоторые бы сказали. Hay un cansancio mucho más profundo, Есть усталость более глубокая, como el de las emociones heridas, например, как раненые эмоции, perspectivas rotas, разрушенные надежды, esos días en que nos levantamos con el corazón pesado y la mente saturada. те дни, когда мы просыпаемся с тяжелым сердцем и перегруженными разумом. Ese cansancio que te hace suspirar y decir ya no puedo más. Эта усталость заставляет вас вздохнуть и сказать: «Я больше не могу». A lo mejor hay alguien aquí que se encuentra en esa И situación, может кто-то сегодня находится в этой a lo ситуации. mejor alguien aquí que haya pasado por eso o Может кто-то, кто прошел через que это. pasa a veces por Или проходит иногда esa condición. через такую Y кондицию. este cansancio interior, hermanos, Это внутреннее состояние, cuando las palabras de nuestro Señor Jesucristo descritas en Mateo, когда слова нашего Господа Иисуса Христа, написанные в Матфея, en este cansancio в этой усталости, es cuando realmente podemos entender это когда по-настоящему можем понять, y cuando realmente las palabras de и Jesús когда по-настоящему слова Иисуса cobran realmente un valor eterno имеют настоящую ценность, вечную, al entender realmente el efecto понимая эффект, del cual nos podemos gozar с которым мы можем радоваться, realmente por medio de la fe, наслаждаться через веру, recibiendo la libertad получая свободу, que se nos ofrece en estos versículos. которая предлагается нам в этих стихах. En este pasaje Jesús no nos ofrece una técnica o una filosofía, И в этом стихе Иисус не предлагает нам какую-то технику или философию, tampoco una pastilla milagrosa, и даже не чудесную таблетку. sino lo que aquí Jesús nos ofrece То, что Иисус предлагает нам здесь, es su presencia. это Его присутствие. Dice, venid a mí, Он говорит: «Придите ко мне», porque el descanso verdadero no se encuentra en un lugar, потому что истинный покой не находится не в месте, sino en una persona а в человеке, que sí es milagrosa y sí hace milagros. который действительно чудодействен и творит чудеса. Hoy quisiera hablar sobre cómo Jesús nos enseñó realmente a descansar. Сегодня я хотела бы поговорить о том, как Иисус действительно научил нас отдыхать. El mismo Hijo de Dios, Сам Сын Божий, el mismo que tenía poder sobre el mar, тот же самый, что имел власть над морем, sanaba enfermos, исцелял больных resucitaba muertos, и воскрешал мертвых, pero aún así но также también necesitó descansar. нуждался в отдыхе. Y quisiera que hoy analicemos juntos Хочу, чтобы сегодня мы проанализировали algunas de las lecciones одни из этих que уроков, la palabra de Dios nos deja, которые Слово Божье оставляет нам, para que hoy, si alguno de nosotros чтобы сегодня, если кто-то из нас está cerca de este tipo de cansancio, находится близко к этой усталости, su alma pueda volver a respirar его душа могла снова дышать y a libertarse, и освободиться, por lo tanto a gozarse поэтому радоваться en la presencia del в Señor. присутствии Божьем. Hay algunos puntos que yo he sacado de varios pasajes de la Biblia y que me gustaría compartir con ustedes. Есть некоторые стихи из Библии, которые я бы хотела поделиться с вами. El primer punto Первый пункт, que me gustaría recordar con vosotros es который мне que хотелось бы напомнить с вами, это Jesús Иисус, se retiraba. Он уходил. En Marcos capítulo 1, versículo 35, И no hace falta в que lo Евангелии от busquemos, Марка, 1 глава, 35 стих, не нужно, nos чтобы вы dice сказали,
que nos dice la palabra que él de madrugada, Говорится, что ранним утром, cuando todavía estaba oscuro, когда еще было темно, Jesús se levantaba, salía y se iba a un lugar solitario Иисус встал, вышел и пошел в уединенное место, y allí oraba. где и молился. Qué ejemplo tan irónico, ¿verdad? Какой ироничный пример, Un нет? ejemplo loco Безумный y hermoso al mismo и в tiempo. то же самое прекрасный El пример. mismo Jesús que había pasado el día entero sanando enfermos, Тот же Иисус, который провел весь день, исцеляя больных, predicando, проповедуя, expulsando demonios, изгоняя демонов, rodeado de multitudes, окруженный толпами людей, en toda su plenitud, и решает встать на... él, Он como hombre, полностью, как decide человек, levantarse al amanecer решает вставать на рассвете, para buscar la soledad чтобы con el Padre. уединиться с Отцом. ¿Por qué? Почему? Porque aún Jesús mismo, Потому что даже Иисус, siendo el mismo Dios, будучи Богом, en su condición humana, в своем человеческом Entendió. состоянии понимал, que el alma что душа necesita este tipo de silencio, нуждается в такой тишине, tanto como los pulmones necesitan el aire. так же, как легкие нуждаются в воздухе. De ahí la frase orar como respirar del famoso libro que tanto Оттуда quiero. идет и фраза «молиться, как дышать». Y Книга qué вот bueno эта sería que называется. realmente vivamos И así. как хорошо, чтобы мы насправді жили так. Hoy en día todos nosotros, Сегодня все мы en una manera constante, постоянно vivimos rodeados de ruidos. живем в окружении шума. Ruido de pantalla, Шума экрана, ruido de notificación, шума уведомлений, ruido de las preocupaciones, шума забот, rodeados de un mundo que nos dice haz más, окруженные миром, который говорит нам «делай больше», produce más, «производи больше», no «производи больше». no pares. Не останавливайся, не Sigue останавливайся. Продолжай в том же духе. Pero Jesús, Но Иисус, el Salvador del mundo, Спаситель мира, se paraba y останавливался se retiraba. и уходил. Y no porque estuviera huyendo de sus deberes o por comodidad, И не потому, что он бежал от своих обязанностей или из-за удобств, sino porque sabía que sin la intimidad con el Padre, а потому что он знал, что без Escucha близости bien, с Отцом, послушай хорошо, hermanita, брат и сестра, sin la comunión con el без Padre, близости, служения с sin la Отцом, intimidad con el без Padre, личных отношений с Отцом, aún el mismo ministerio se vuelve una carga даже служение становится бременем y pierde su efecto. и теряет свою силу. Aún el mismo servicio Даже в том же al служении mismo Jesús самому же Иисусу se vuelve una carga оно стает бременем, y тяжестью pierde su verdadero и efecto теряет свой El эффект, плод, que Dios espera. который Бог ожидает. Jesús se retiraba al monte, Иисус уходил в горы, al desierto, в пустыню, al lago, к озеру, no porque despreciara a las multitudes, не потому, что презирал толпы, sino porque entendía que la comunión потому precede что a la acción. понимал, что в общении предшествует Que действию, antes de actuar, что перед тем, как делать, debo de comunicar. нужно коммуникувати. Antes de hacer algo, debo de haber estado en intimidad. Перед тем, как делать что-то, мне нужно было быть в этом личном отношении. Antes de hablar a los hombres, Перед тем, как говорить с людьми, Jesús hablaba con Dios. Иисус разговаривал с Богом. Antes de sanar a los enfermos, Прежде чем исцелять больных, su misma alma его собственная душа era sanada исцелялась en el silencio в тишине de la comunión с отношениями con el Padre. с Отцом. Queridos, Дорогие, la primera pregunta sería, ¿cuándo fue la última vez que te retiraste a solas con Dios? первый вопрос — это когда вы в последний раз уходили на один с Богом? Y ya sabemos que no hablamos ni de asistir a la iglesia, ni de escuchar un sermón. И я не говорю про посещение церкви или прослушивание проповеди. No hablamos tampoco de los pequeños y mecánicos devocionales que tenemos, Мы не говорим даже о небольших механичных молитвах в Sino утрах, de- которые у нас есть, sino de apartarte de absolutamente todo, а о том, чтобы отстраниться от всего, todo y todos, и всех, del teléfono, от телефона, de las voces, от голосов, incluso de tus propios pensamientos. даже от твоих собственных мыслей, Quedarte simplemente totalmente quieto и остаться в полной тишине delante del Señor перед Господом y escuchar, и слушать, y escuchar. и слушать. Realmente necesitamos entender Нам действительно нужно понять,
que el descanso no comienza cuando cesa el movimiento exterior, что отдых начинается не тогда, когда прекращается внешнее движение, sino cuando se aquieta la tormenta interior, а когда утихает внутренняя буря. que todos, Что a causa de la batalla espiritual y Что carnal que llevamos dentro, все из-за борьбы духовной и плотской, которая у нас есть внутри, vivimos. живем. Y que esa quietud И что эта тишина debemos de entender que no se consigue por esfuerzo, достигается не усилиями, мы должны понимать это, sino por presencia. а присутствием. Jesús se retiraba no solo para descansar, Иисус уходил в уединение не только для того, чтобы отдохнуть, sino para reencontrarse con el Padre, но и для того, чтобы вновь встретиться с Отцом. para recordar quién Él era y por qué estaba allí. Вспомнить, кто Он такой и почему Он там. A veces Dios permite que nos sintamos vacíos Иногда Бог позволяет нам чувствовать себя пустыми, simplemente para que volvamos a su presencia. чтобы мы вернулись в Его присутствие. Él nos llama al silencio porque sabe Он призывает нас к тишине, потому что знает, que es ahí donde nuestra alma se reordena, что именно там наша душа приходит в порядок. ya que en la soledad con Dios Поскольку в уединении с Богом todas las cosas vuelven a su lugar. все возвращается на свои места. El orden vuelve a cambiar el desorden. И порядок меняет беспорядок. Lo eterno Вечное pesa más que lo urgente. становится важнее срочного, Y la voz de Dios а голос Божий suena más clara que la preocupación звучит яснее, чем заботы, y el corazón и сердце encuentra обретает su свою sentar. середину. Queridos, el descanso empieza Дорогие, отдых начинается, cuando dejamos de correr когда мы перестаем бежать y nos sentamos a los pies de Jesucristo. и садимся у ног Христа. Espero que estés escuchando estas palabras, Я надеюсь, ты слышишь эти слова, porque las estoy intentando decir despacito para que las потому что entiendas. я aun si пытаюсь quisiera сказать chillar. это медленно, чтобы ты мог понять это. El descanso empieza cuando dejamos de correr tanto con nuestra mente que no para. Отдых начинается, когда мы перестаем бежать так сильно нашим разумом, который не останавливается. Cuando frenamos los tantos y tantos Когда deseos y мы ambiciones оставляем столько желаний, que cada uno de nosotros produce en su carne, которые каждый из нас, которые происходят из нашего тела. y nos sentamos a los pies de И Cristo. мы садимся у ног Христа. Recordamos a María de Betania, Вспомним Марию из Вифании, que se sentó a los pies del Señor mientras Marta se agitaba con muchas ocupaciones. которая сидела у ног Господа, пока Марфа суетилась. Y Jesús le dijo: Marta, Marta, И Иисус сказал ей: Марфа, Марфа, estás inquieta ты y беспокоишься turbada и суетишься con muchas cosas, о многом, pero solo una cosa es realmente importante y но necesaria. только одно действительно необходимо. Y María ha escogido la mejor parte. И Мария выбрала лучшую часть. La mejor parte Лучшая часть. La mejor parte no era hacer, sino estar, perdón. Лучшая часть — это не делать, но быть. No era correr, sino descansar en Это su не presencia. бежать, но отдыхать в Его присутствии. El descanso de Jesús comienza cuando aprendemos a retirarnos, Отдых Иисуса начинается, когда мы учимся уходить no por cobardía, sino por comunión, не из-за трусости, а ради общения. ya que el alma que se aparta para orar Поскольку душа, которая уходит, чтобы молиться, no huye del mundo, sino не que se бежит от мира, fortalece а укрепляется, para volver a Él. чтобы вернуться в Него. Jesús sabía que el secreto del descanso Иисус знал, что секрет отдыха estaba en el silencio заключается в тишине y en la soledad con Dios, и в одиночестве с Богом. y que esta И это no es ausencia, не sino отсутствие, encuentro. а встреча. Otro ejemplo que encontramos y que podemos aprender de Jesús Еще один пример, который мы берем с Иисуса и es учимся que с le echaba Него, sus cargas. это то, что Он бросал свои бремена. Llegamos ahora al huerto de Getsemaní Мы приходим в Гефсиманский сад, y allí encontramos a Jesús en las escenas и там мы находим Иисуса más humanas, в самых человеческих pero más divinas del Evangelio. и самых божественных сценах Евангелия. El maestro se aparta de sus discípulos Учитель отходит от своих учеников y
les dice con voz temblorosa, mi alma está muy triste. Дрожащим голосом говорит: душа Hasta la моя muerte. скорбит смертельно. Mateo 26. Матфея Jesús 26, no 38. ocultó su angustia, Иисус не скрывал своего страдания, no fingió estar bien cuando no lo estaba, не притворялся, что все в порядке, когда-то не было так, no puso en su cara una sonrisa religiosa. и не одевал на лицо религиозную улыбку. Él derramó su corazón delante del Padre Он излил свое сердце перед Отцом, y eso es el verdadero descanso. и это действительно принесло ему покой. El descanso no es ocultar o negar el dolor, Отдых — это не скрывать или отрицать боль, sino entregarlo en las manos correctas. а передать в правильные руки. Jesús nos enseña que el alma descansa cuando ya no carga sola. Иисус учит нас, что душа отдыхает, когда она больше не несет бремя в одиночку. Podemos imaginar a nuestro maestro arrodillado en la noche, Мы можем представить нашего учителя, стоящего на коленях ночью, под дневным небом, el aire probablemente pesado, в тяжелом, скорее всего, воздухе, su sudor que se vuelve en gotas de sangre, его пот превращается y в капли sin крови. embargo, И тем не en менее, medio de toda esta agonía, посреди всей этой агонии, Jesús ora, Иисус молится: diciendo, Padre, si es posible, pase de mí esta copa, «Отче мой, если возможно, пронеси мимо меня чашу сию, pero no sea como yo quiero, но не как я хочу, sino como tú». а как Ты». Y ahí está el misterio más profundo. И в этом заключается самое глубокое служение. Jesús descansó en la voluntad del Padre, Иисус покоился в воле Отца, aun si sabía que esta voluntad lo llevaría a la cruz. даже зная, что эта воля приведет его к кресту. Nos enseña que el descanso del alma no depende de la ausencia de sufrimiento, Это учит нас, что покой души зависит не от отсутствия страданий, sino de la presencia de confianza. а об присутствии доверия. A lo mejor hay alguien aquí que esté Возможно, здесь есть algún tipo кто-то, de Getsemaní también. кто находится тоже в Гефсиманском саду. Quizás hay alguna carga que te esté aplastando, Может, есть какая-то ноша, которая давит на тебя, alguna preocupación que Какая-то te забота. quite el sueño, которая не дает тебе спать, alguna herida que todavía no quiere cerrarse y cicatrizar. какая-то рана, которая не заживает. Pues yo te diría hoy, no lo escondas, Я скажу тебе сегодня: не no lo скрывай, disfraces como не hacemos скрывай muchas это, veces, не маскируй sino это, que coge todo eso y llévalo delante del но Padre. возьми все это и принеси к Отцу. Y di como Jesús, И скажи, как Иисус: mi alma está triste, душа моя por печальна, esto estoy angustiado, из-за pero этого я страдаю, но hágase tu voluntad да будет воля Твоя, y en ella descansaré. и в ней я буду отдыхать. La mayoría de las veces oramos para que Dios cambie las circunstancias, Большинство мы молимся, чтобы Бог изменил ситуацию, cuando Él lo que quiere es cambiar nuestro corazón en medio de когда esas то, что Он circunstancias. хочет изменить наше сердце посреди этих ситуаций. Jesús no fue librado de la cruz, Иисус не был избавлен от Христа, pero fue sostenido en ella. но был поддержан на нем. Y aún en esa entrega de sacrificio И даже в этой самоотдаче encontró descanso. Он нашел покой. Y esto es una locura. Это безумство. Las personas pensamos que para descansar es necesario controlarlo todo, Мы, люди, думаем, что чтобы отдыхать, нам нужно контролировать pero все. es totalmente al revés. Но это совсем El наоборот. descanso real llega cuando soltamos el control, Настоящий отдых приходит, когда мы отпускаем контроль, cuando dejamos de aferrarnos a lo que no podemos cambiar когда мы перестаем цепляться за то, что не можем y изменить, simplemente decimos de corazón, и говорим от всего сердца: Señor, Отец, Padre, Господь, confío en ti. я доверяю Тебе. Hay una gran paz Есть великий покой en esta acción. в этом действии. Es la paz de quien ya no necesita tener todas las respuestas, Это тому, кто не нужно иметь все ответы. porque sabe que quien tiene el poder. Он знает, у кого есть власть. Es la de quien puede llorar pero descansar al mismo tiempo, Это покой того, кто может плакать, но в то же время отдыхать. porque el descanso del alma no es ausencia de las lágrimas, Потому что покой души — это не отсутствие слез, sino la presencia de quien nos las recoge. а присутствие Hermanos, того, кто их собирает. en Getsemaní aprendemos que el descanso más profundo И в Гефсиманском саду мы узнаем, что самый глубокий покой se halla en la oración más sincera. находится в самой искренней молитве. Nuestro Señor nos enseñó a llorar delante del Padre sin culpa, Наш Господь научил нас плакать перед Отцом без sin вины, vergüenza, без стыда, sin máscaras. без масок. Él Он no escondió su dolor,
Он не спрятал свою боль, sino que transformó ese dolor en confianza. но преобразовал нашу боль в доверие. Y cuando tú y yo oramos desde la verdad de nuestro corazón, Когда ты и я молимся от всего сердца, sin disfrazar el miedo, не скрывая страха, sin fingir una fe que no tenemos, не притворяясь верой, которой у нас Dios нет, se Бог encuentra con nosotros ahí mismo, встречается с нами прямо там. y aunque las circunstancias no И cambien, даже если обстоятельства не меняются, algo dentro de nosotros что-то внутри нас, sí que cambia, что-то меняется. porque Dios tiene el cuidado Потому что Бог de оберегает nuestra alma. нашу душу. Podemos leerlo en Pedro capítulo 5. Мы можем прочитать это в Петре, 5 Pero siguiendo en глава. adelante, otra lección que podemos aprender Но продолжая далее, еще одно изучение, которому можем научиться, y que seguramente nos ayude a descansar, и что, скорее всего, нам даст отдохнуть, es que Jesús это то, что Иисус se enfocó en сосредоточился su propósito. на своей цели. Y esto nos falta muchísimo. И этому очень сильно не хватает. Este es el descanso de saber quién eres y para qué vives. Это покой, который дает понимать того, кто ты есть и для чего живешь. Porque existe otro tipo de cansancio más sutil, Существует другой, более тонкий, но более глубокий вид усталости, pero mucho más profundo. но более глубокая. El cansancio Усталость del alma desenfocada. от отсутствия цели. El cansancio de vivir sin dirección, Усталость от жизни без направления. de correr sin saber hacia dónde, От бега без понимания, de куда hacer бежать. un millón de cosas От y того, sentir что делаешь много вещей, que ninguna de estas te llenan. но ни одна из них не наполняет тебя. Pero a diferencia de nosotros, Jesús nunca vivió así. Но в разнице от нас Иисус никогда не жил так. Él dijo en Juan capítulo 4, Он сказал в Иоанне 4 глава, mi 4 стих, comida es hacer la voluntad del que me envió «Моя пища — выполнять волю пославшего меня y terminar su obra. и завершить его дело». Su descanso y su alimento Его покой и пища se encontraban en su были в propósito. его цели. Jesús no encontraba reposo en la comodidad, Иисус не находил покоя в комфорте, sino en la obediencia. а в послушании. Mientras el mundo busca pan y fama, В то время как мир искал хлеба и славы, Él encontraba satisfacción en cumplir la voluntad del Padre. он находил удовлетворение в исполнении воли Отца. En cumplir la voluntad del Padre. В исполнении воли Отца. Nos damos ya cuenta Мы понимаем, de que el cansancio más grande что самая большая no усталость viene не del приходит trabajo físico, от физического труда, del tener o no tener, иметь или не иметь, del estar o no estar, быть или не быть, sino de vivir sin propósito а от жизни без y цели, ni siquiera entenderlo, и даже не понимать это, sin ni siquiera darnos cuenta de ello. даже не понимая это. Jesús podía caminar kilómetros, Иисус мог проходить atender a километры, multitudes, обслуживать sanar толпы, enfermos исцелять y больных hacer miles de и milagros. делать Y тысячи aún así decir, чудес. Но даже так mi сказать, yugo es fácil моя иго легко, y ligera es mi carga. и моя ножка легка. Porque sabía para quién Потому что он знал, ¿Y для para кого qué и для чего lo hacía. он это делал. Hermanos, el alma sin propósito Душа без цели se desgasta, теряет смысл. pero el alma con propósito Но se душа с fortalece, целью укрепляется incluso en el mayor de los sacrificios. даже в самых великих страданиях. Cuando sabes quién eres en Cristo, Когда ты знаешь, кто ты во Христе, tus días se llenan de sentido. твои дни наполняются смыслом. Y el sentido, А смысл, hermanos, братья, da descanso дает покой al душе. alma. Jesús no permitió que las distracciones le robaran el enfoque. Иисус не позволял отвлекающим факторам отвлекать его Porque внимание. así estamos muchos, aun si algunos de nosotros sabemos qué es lo que hacemos aquí, Потому что даже некоторые, которые знают, что они тут делают, sabemos cuál es el propósito para el cual hemos sido llamados, зная цели, за которые мы были призваны, nos distraemos con las multitudes мы отвлекаемся de толпами personas o cosas, людей de или вещей, deseos y и placeres. желаний, и желаний, Pero и Jesús наслаждений.
cuando las multitudes quisieron hacerle rey, Но Иисус, когда хотели люди сделать его царем, él se retiró. он удалился. Cuando los fariseos le atacaban, él guardaba silencio. Когда фарисеи нападали на него, он молчал. Cuando los discípulos discutían por la grandeza de entre ellos, Когда ученики спорили о величии, él tomó una toalla y limpió sus pies. он взял полотенце и омыл им ноги. Él sabía quién era, Он знал, кто он, sabía para qué había venido. знал, зачем пришел. Y en esa claridad de su И propósito, в этой ясности своей цели él realmente descansaba. он находил покой. El descanso no está en hacer menos, Отдых заключается не в том, чтобы делать меньше, sino en hacerlo correcto, а в том, чтобы делать con правильные un вещи corazón correcto. с правильным сердцем. Si vivimos dispersos, Если мы живем рассеянно, intentando agradar a todo y a todos, пытаясь угодить всем и всему, terminaremos simplemente agotados мы в конце концов y истощимся sin resultado. и без результатов. Pero si vivimos para agradar a Но Dios, если мы живем, чтобы угодить Богу, encontraremos descanso, мы найдем покой. incluso en medio del servicio más sacrificado que pueda existir. Даже в самом жертвенном служении, в котором мы можем жить. La segunda pregunta sería, ¿tú sabes cuál es tu propósito? Второй вопрос. Знаешь ли ты, в чем твоя цель? ¿Sabes Ты знаешь, quién eres кто ты y para qué estás и aquí? для чего ты тут? Si no lo sabes, muestra a Dios que te lo muestre. Если Ruega a ты Dios это que не te lo знаешь, muestre. проси Бога, чтобы Он проявил тебя. Ponte de rodillas y pídele al Señor que Вставай muestre на колени и проси, чтобы Он su gloria para tu vida. проявил свою славу на твою жизнь. Porque no me estoy refiriendo ni al trabajo ni a tus metas Потому personales, что я не говорю за твои цели личные или за работу, sino a esa misión eterna que No. Dios haya puesto за en эту ti, миссию вечную, которую Бог послал тебе, que haya preparado desde antes de la fundación de la tierra para ti. которую приготовил до создания земли для тебя. Jesús dijo, mi comida es hacer la voluntad de mi Padre. Иисус сказал: моя пища — исполнять волю Y Отца. mientras comía esa comida, И пока Он ел эту пищу, su alma se nutría. его душа питалась. Cuando haces la voluntad de nuestro Когда ты Dios, исполняешь волю Бога, tu alma se alimenta. твоя душа питается. El descanso Отдых llega приходит, cuando tu acción когда твои y tu действия propósito и твоя цель se alimentan con el cielo, согласуются с con el небесами, reino del Señor. с Царством Небесным. Amén. Аминь. Otra cosa que podemos aprender es Еще что мы можем научиться, это que Jesús Что buscó Jesús compañía en su dolor. искал компанию в своей боли. Aunque Jesús valoraba la soledad, Хотя Иисус como hemos ценил dicho al principio, одиночество, как мы это видели в начале, también reconoció el peso de la carga emocional al Он ser humano также осознавал тяжесть эмоционального бремени. y en su hora más oscura И в самый мрачный час своей no жизни quiso estar solo, Он не хотел быть одним, sino que llamó a quienes más amaba para que permaneciesen cerca de но él. призвал тех, кто любит больше всего, чтобы они остались рядом возле Него. Dice Mateo, capítulo Матфея 26, 26:37. tomando a Pedro y a los hijos de Zebedeo, comenzó a entristecerse y angustiarse. Взяв с собой Петра и двух сыновей Зеведеевых, Он начал скорбеть и молиться. Nosotros, a diferencia de Jesús, Мы, в отличие от Иисуса, en momentos de dolor o de tristeza, в моменты боли боли или de страданий, dificultad, сложности, solemos pensar que debemos enfrentarlo todos solos. мы думаем, что мы должны справляться со всем Y a сами. veces pensamos, esto es entre Dios y И yo. иногда мы думаем, это дело между Богом и мной. Pero la verdad es que la vida cristiana Но на самом деле христианская жизнь no es solamente una relación vertical con Dios. это не только вертикальное отношение с Богом. La palabra y Jesús nos enseñó Слово Иисус научил нас. que también es una comunidad que sostiene, Также это поддерживающее общество, que se sostiene a sí misma, которое поддерживает один los другого, unos por los otros. одни за других. Jesús mismo en su momento de mayor dolor Сам Иисус в момент величайшей боли no se aisló не completamente, изолировал себя полностью, sino que se llevó consigo a Pedro, a Jacobo y a Juan. но взял с собой Петра, Якова и Иоанна. Y aunque ellos no comprendieron en totalidad su angustia, И хотя они не полностью понимали его su страдания, sola presencia fue recordatorio их присутствие было напоминанием
de una humanidad о y человечности compañía и de la поддержке, cual no podríamos y no podemos olvidarnos, от которой мы не можем забыть, porque seguimos viviendo en esta tierra. потому что мы продолжаем жить на этой земле. Y esto nos enseña algo muy profundo, И это учит нас чему-то очень глубокому, que la intimidad con Dios что близости с Богом no excluye la vulnerabilidad не con los исключается hermanos, уязвимости перед братьями, ya sea hacia nosotros o desde nosotros para los demás. от нас или для других, от нас. Estar acompañados Быть в сопровождении tampoco elimina el dolor, не устраняет боль, pero lo humaniza но делает его более y человечной permite и позволяет que en el consuelo в утешении se comparta могло разделиться. y por lo tanto se haga llevadero más fácil entre И todos que en uno так solo. это было бы более легче между всеми, чем между одного. Y es que a veces las fuerzas que pedimos a Dios Иногда силы, которые мы просим у Бога, llegan a través del abrazo, приходят через объятие, la palabra молитву, la слово, oración, молитву, o simplemente de la escucha или просто в de слушании otro creyente que Dios puso al lado другого nuestro. верующего, который Бог поставил возле нас. Queridos, si hay alguien aquí cansado con el corazón Дорогие, hoy, если среди вас есть кто-то уставшим сердцем, busque compañía sana. ищите здоровую компанию. No cualquiera, por supuesto, Конечно, не любую, sino personas de confianza con las que pueda ser honesto. а надежных людей, с которыми вы можете быть честными. Personas a las que veas que Dios ha puesto alrededor de ti Людей, которые ты видишь, что Бог поставил возле тебя. para que confíes Для того, чтобы ты мог y доверить, no para descargar en ellos tu peso, а не чтобы выплеснуть на них свою тяжесть, sino para recibir apoyo y perspectiva en una común oración. но чтобы получить поддержку и общую перспективу в молитве. Practica con humildad Практикуйте смирением. decir, Говорить. necesito que estés conmigo. Мне нужно, чтобы ты был со мной. Permite que otros te acompañen en silencio Позвольте другим En сопровождать oración. вас в тишине, молитве o con gestos concretos de amor. или конкретными жестами любви. Dios quiere renovar nuestras fuerzas, Бог sí, хочет обновить наши силы, да, pero muchas veces lo hace por medio de su cuerpo. но часто Он это делает через свое La тело, iglesia. церковь. Y eso no podemos refusarlo. И это мы не можем отойти от этого. No temamos abrirnos, Не бойтесь открыться, a confiar, доверять, a ser honestos, sinceros быть con честными aquello que somos o no podemos. с тем, что мы есть или чем мы не можем. Porque cuando compartimos el cansancio, Потому что когда мы делимся también усталостью, compartimos el consuelo, мы также делимся también утешением. compartimos la renovación, Мы также делимся refresco. обновлением. el refresco. Y Обновлением. en definitiva, seguimos manifestando И в конце концов lo que мы Jesucristo es e hizo constantemente проявляем то, что Иисус есть, и то, что Он делал con cada uno de постоянно. los que alrededor de Él С estaban. каждым, кто был вокруг Него. Otra buena lección que podemos aprender Еще del одно cansancio хорошее de учение, Jesús, которое можно научиться об усталости Иисуса. que es que Él sintió compasión Он испытывал сострадание, aún estando cansado. даже будучи Y усталым. esto es algo que muchos de nosotros debemos de aplicar И en это nuestra что-то, vida. что мы должны поставить очень сильно в нашей Porque жизни. estamos habituados a dar amor, Потому что мы привыкли давать a любовь, dar consolación, давать a dar утешение, apoyo, давать a поддержку, ayudar y bendecir помогать и cuando tenemos las благословлять, fuerzas para ello. когда у нас есть силы для этого. Pero cuando estamos sin fuerzas, Но когда desanimados, мы без dolidos, сил, у нас все болит, и мы Cuando не рады, somos nosotros los que pasamos por когда это мы, situaciones кто difíciles, проходит через сложные ситуации, parece que estamos justificados para Кажется, dejar de hacer что мы оправданы, чтобы las переставать делать obras que Jesús nos llamó para дела, hacer. которые Иисус призвал нас делать. Y simplemente pedimos que el otro И мы просим, чтобы другой tenga paciencia имел y терпение entienda и понимал, que es que estoy pasando por я un mal просто momento. прохожу через плохой момент. Jesús, Иисус, a diferencia de nosotros, в разницу от нас, pero mostrándolo para que lo aprendamos y lo pongamos но en práctica, проявляя нам, чтобы мы могли научиться и ставить это в практику, tuvo compasión, Он имел сострадание, sintió y se movió por compasión, Он двигался через сострадание, aún estando cansado. будучи даже усталым. Jesús no apagó su amor, Иисус не погасил свою любовь, aun cuando su cuerpo estaba agotado. даже когда его тело было изможденным. Aún así, Даже так, su corazón se seguía moviendo en его misericordia. сердце продолжало биться в милосердии. Mateo capítulo 9 dice que Матвея 9 al говорится, ver las multitudes tuvo compasión de ellos. увидев народ, он проникся к нему страданием, ¿Sabes? состраданием. Hay un tipo de fuerza Есть вид силы,
que no proviene del cuerpo, который не исходит не от тела, sino del alma. а от души. Esa es la compasión de Jesús. Это сострадание Иисуса. Una energía espiritual Духовная энергия, que trasciende mucho más allá de las fuerzas físicas которая превосходит физические силы y que se mantiene viva и остается живой, incluso cuando el cansancio даже тогда, es realmente pesado para nuestros hombros. когда усталость уже давит на плечи. Jesús, Иисус, conociendo todo este agotamiento, зная всю эту усталость, caminando largas jornadas, Он шел долгими днями, siendo interrumpido alguna vez en su descanso físico, иногда, когда даже его физический отдых был aún прерван, así даже так, su corazón его сердце seguía продолжало moviéndose, двигаться motivado с por мотивированным, un amor mayor, с любовью больше, el amor del Padre любовью que Отца, sobrepasa todo которая entendimiento, ¿verdad? превосходит все понимание. Hermanos, no se trata de un descanso Это doméstico, не об отдыхе домашнем, sino de una prioridad de corazón. но о приоритете сердца. Para Él, Для Него, para Jesús, для Иисуса, el otro другие siempre fue más importante que su propio всегда alivio. были важнее, чем его собственное облегчение. Y en esto В этом comprendemos que la compasión y el cansancio pueden coexistir, мы понимаем, что сострадание и усталость могут существовать, que la gracia no borra la fatiga, что благодать не стирает усталость, sino que la transforma, а преобразует ее, la orienta hacia un направляет servicio к постоянному служению, constante, постоянному, nacido del amor рожденному любовью, y no de la а obligación. не обязанностью. Por otro lado, С другой стороны, también tenemos que tener en cuenta мы que должны иметь на виду, что servir en el cansancio служить в состоянии усталости también requiere sabiduría. также требует мудрости. Cuando te sientas exhausto, ya por los bordes, Когда вы чувствуете себя изможденными, detente un momento. остановись на мгновение. Vuelve a retirarte con el Padre. И еще раз отделись с Отцом. Vuelve a buscar el silencio. Еще раз ищи эту тишину. Corre hacia la intimidad con el Señor. Бежи к отношениям Богу. Y sobre todo, órale y И pregúntale, больше всего Señor, молись Его и спроси Его. este llamado viene de ti. Господь, это призвание исходит от Тебя? ¿Esto es lo que debo de hacer? Это то, что мне нужно делать? ¿O es simplemente una expectativa que yo me impongo a mí mismo? Или ¿O это que yo просто quiero? ожидание, которое я навязываю сам себе? Hay una diferencia sagrada entre una carga mundana Существует священная разница между бременем y algo que Dios te manda. и что-то, что Бог тебе посылает. Hay una diferencia Есть sagrada entre священная una разница carga mandada de Dios между бременем, возложенным Богом, y un peso que no nos corresponde. и тяжестью, которая нам не принадлежит. Y por lo tanto esto nos llama a practicar lo que Y se всё podría llamar Это призывает нас практиковать то, una compasión responsable. что можно назвать ответственным состраданием. Responde cuando realmente tengas la respuesta. Отвечай, когда можешь. Establece límites amorosos, Устанавливай любящие границы, ya que el amor, al igual que la fe, no tiene que ver con el desfreno o la imprudencia, поскольку любовь, как и вера, не имеет ничего общего с безудержанностью или опрометчивостью. y no temas a pedir ayuda cuando tu reserva interior ya no dé a más, И не бойся просить о помощи, когда твои внутренние резервы иссякли. porque incluso el mismo Jesús aceptó ser sostenido Даже Иисус согласился быть поддержанными. por los ángeles en el desierto, Ангелами в пустыне, Simón de Sirena en el camino hacia el Calvario, Симоном и Сиреной на пути к por las Голгофе, mujeres que le acompañaban en silencio. женщинами, которые молча сопровождали Его. No es falta de fe descansar, Отдыхать – это не отсутствие веры. es simplemente reconocer que el mismo Dios Это просто признание того, что que тот же Бог, nos llama a servir, который призывает нас служить, también nos llama a recibir nuevas fuerzas, также призывает нас получать новые силы. y que esas fuerzas И что эти силы no siempre vienen de hacer más, не всегда приходят от того, что мы делаем sino de больше, ser renovados en su presencia, а от того, что мы обновляемся в donde la присутствии, compasión se purifica где сострадание y el очищается, cansancio а усталость se vuelve semilla de ternura становится семенем por нежности, ser movida por esa misma compasión que Jesús fue. потому что она подвижена той же самым состраданием Иисуса. Jesús descansó en el cuidado del Padre. Иисус отдыхал в заботе Отца. En Lucas capítulo 23 В Лука dice: 23 говорится: Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu. «Отче, в руки Твои передаю Дух мой».
Jesús nos mostró que la entrega final Иисус показал нам, что no es окончательная сдача resignación, es confianza. – это доверие. Cuando todo parecía oscuro, Él se refugió en las manos del Padre. Когда все казалось мрачным, Он укрылся в руках La Отца. entrega de Jesús en la cruz Покорность Иисуса на кресте es la culminación de una vida que aprendió a descansar en Dios, – это кульминация жизни, в которой Он научился полагаться на Бога. en la confianza plena В en un Dios доверии soberano полноценном до Бога, суверенного y perfecto. и идеального. Descansar en el cuidado del Padre Отдыхать в заботе Отца es una teología muy práctica. – это практически теология. Confiar en que incluso la muerte y el abandono Верить в то, что даже смерть и покинутость están bajo la soberanía amorosa de Dios находится под любящим покровительством Бога. no es locura o pasividad, Это не пассивность или безумство, sino expresión de fe а выражение веры, que abre la которое puerta открывает двери y da lugar и дает место a la resurrección, воскресению, con la cual todos nosotros fuimos salvos. из-за которой все мы были спасены. Nosotros también debemos de aprender a tener una oración de entrega. Мы тоже должны научиться молиться, Cuando el control se nos escapa, когда контроль ускользает от нас. que practiquemos decir en voz alta: Padre, en tus manos entrego todo. Практиковали, произнося вслух: «Отец, в твоих руках я Para que seamos отдаюсь». libertados de toda ansiedad Это освобождает от беспокойствий y nuestras fuerzas puedan ser reorientadas hacia la esperanza и преориентирует наши силы на y надежду así no caer en sobrecarga. и не дает нам пасть в перезагрузку. El último punto Последний пункт es una lección muy importante – это очень важное учение. que, aunque sea muy difícil de poner en práctica, es posible. Даже если это сложно ставить в практику, это возможно. Jesús en todo momento Иисус во все моменты, mantuvo su mirada Он смотрел en la eternidad. на вечность. En Hebreos capítulo 12 В dice Евреям que 12 сказано: por el gozo que le esperaba soportó la cruz. Esto es tremendo. ради предлежавшей ему радости Он претерпел Por el gozo que крест. sabía que había de venir soportó la cruz. Из-за радости, которая должна была прийти, Он терпел крест. Y es tremendo porque viniendo de él es un gozo que ni siquiera beneficia a él mismo. И это невероятно, потому что это не радость, которая ему дает Бога. Soportó la cruz Он терпел крест por el gozo que había de venir, que es из-за радости, которая должна предстоять, nuestro bien, nuestra которая идет salvación. для нашего добра, для нашего Imagínate спасения. hasta qué punto llega la compasión y el amor de Jesucristo, Представь, насколько доходит любовь и aún en милосердие medio del Христа, cansancio даже посредине y del усталости sacrificio. и жертвы. Por el gozo que le esperaba, soportó la cruz. Ради предлежавшей ему радости он перетерпел крест. Jesús no enfrentó su dolor desde el momento presente, Иисус смотрел на свою боль не с точки зрения настоящего sino момента, desde la gloria futura. а от будущей славы. La cruz le dolía, Крест приносил боль, pero la redención venía но искупление приходило. y había de llegar por medio de esa cruz. И должно было прийти через этот крест. Hermanos, esta es una llave muy poderosa que si aprendemos a vivir en ella, Это ключ очень сильный, что если мы научимся жить no в нем, sabes bien el arma que tenemos en nuestras manos. ты не представляешь, какое великое оружие у нас есть. De no condicionarnos a nuestro presente, sino vivirlo conforme al futuro que sabemos que ha de venir. Не завершится на нашем сейчас, но том, что придет в будущем. Cuando el alma se cansa y las fuerzas parecen agotarse, Когда душа истомляется и сила кажется на исходе, lo que más necesitamos no es siempre un cambio de circunstancias, что нам больше всего нужно, это не sino перемена un cambio de обстоятельств, mirada. а изменение точки зрения. Mantener los ojos en la eternidad Сосредоточение нашего взора на transforma el вечности presente превращает en un настоящее proceso de в formación процесс становления y te hace dejar de verlo como si este fuera un castigo, и помогает нам перестать воспринимать его как наказание. sino simplemente Но el camino сам por el путь, cual llegar из-за которого нужно a la идти gloria mayor que podrías до encontrar. самой великой славы, которую ты Jesús можешь найти. mismo en persona, Сам en Иисус, toda su plenitud. его людство, его все Vivir во con Él. всей полноценности, Vivir con Él, жить с Ним, gozarte con Él, радоваться с Ним por la eternidad.
на вечность. Jesús mismo soportó el dolor con esta visión. Сам Иисус претерпел боль с этим видением. No ignoró la cruz, Он не игнорировал крест. tampoco pretendió que el sufrimiento no doliera, Он не делал вид, что страдания не причиняют боли, pero sabía но знал, que su dolor что его боль tenía una dirección clara, имеет четкое направление, que cada lágrima era parte del camino hacia una gloria eterna. что каждая слеза – часть пути к вечной славе. Esa convicción no es que eliminase el sufrimiento carnal, Это убеждение не устранило страданий, pero le dio sentido. но придало им смысл. Y así el dolor И так боль dejó de ser un pozo sin salida перестала быть бездонной y se ямой convirtió en una senda de redención y salvación. и стала путем к искуплению и спасению. Tú y yo Ты и я también, также, cuando el cansancio nos abrume когда одолевает нас усталость o la prueba no nos confunde или испытание y nos нас aprieta, сбивает и на нас делает тяжесть, recordemos por favor давайте вспоминать, que no hay absolutamente nada что нет ничего, de lo que vivimos то, что мы que живем, sea inútil en las manos de Dios. что бесполезно в руках Божьих. Que todo, Что absolutamente todo, все, абсолютно все llega a ser una gloria venidera становится будущей славой, si se mira desde la eternidad. если смотреть из вечности. Por eso es necesario Вот почему необходимо, que una vez que hayamos recibido la visión a nuestras vidas, как только мы приняли видение в нашей la жизни, cultivemos чтобы мы могли развивать a largo plazo, долгосрочно, tomando los momentos necesarios para ello. беря необходимые моменты для этого. Tómate el tiempo necesario para ello. Удели себе необходимые моменты Tómate для todo этого, el время. tiempo de apartado Все y время de для того, чтобы oración отдалиться в de молитве, ayuno. в посте y de soledad con Dios, и в самотности, para que puedas así Богом, recibir de в Él одиночестве, чтобы ты en мог oración принять в нем la через visión de tu молитву propósito espiritual, миссию твоего dуховной el цели. por qué estás donde estás, Почему ты там, где ты para есть? qué, Для чего? aquello a lo que Dios te esté o te haya llamado. Для чего Бог тебя призвал? Y una vez lo tengas claro, que yo lo tengo muy Как claro, только ты это поймешь, потому что я это понял, y espero que tú и también я ожидаю, что ты тоже, ты мог puedas vivir жить, teniéndolo siempre en cuenta, имея всегда это на виду. lo puedas tener en tu recuerdo más Ты profundo мог это иметь в глубине y lo памяти puedas твоей usar cada vez que la prueba y el cansancio se levanten и contra ti. использовать это, когда на тебя будет давиться давление и усталость. Hermanos, cuando el cansancio nos haga dudar, Братья и сестры, когда усталость заставляет нас сомневаться, recordemos que muchas pruebas no son muros, давайте помнить, что многие испытания это не стены, sino puertas hacia la madurez y el crecimiento. а двери к зрелости и к возрастанию. La esperanza futura no es evasión del presente, Надежда на будущее это не бегство от настоящего. pero es una luz que nos enseña a interpretar el presente con fe. Это свет, который учит нас воспринимать настоящее с верой. Dejemos que esta esperanza modele nuestra mirada Пусть эта надежда определит наш взгляд, y veremos cómo nuestras fuerzas se renuevan hoy. и мы увидим, как обновляются наши силы Porque сегодня. cuando vivimos con la eternidad en nuestra mente, Ибо когда вы живете, думая о el вечности, peso de la hora desaparece. бремя настоящего становится легче. El alma cansada encuentra descanso И утомленная душа находит en покой la promesa в обещании de lo que viene, того, hermanos. что придет. Hay un descanso infinito Есть вечный отдых, que es presente, который присутствует dado a la promesa futura. Esto es Через- una locura. через обещание будущего. Cuando yo realmente creo eso Когда y по-настоящему я vivo en верю в ello, это, и я живу в el этом, presente simplemente deja de afectarme. то, что сейчас настоящее, перестает меня касаться Porque меня. a pesar de todo lo que yo esté pasando aquí, Потому что, несмотря на то, что я могу проходить тут, sigo mirando a lo que tengo que todavía que llegar я a. продолжаю смотреть до того, что мне нужно дойти. Amén. Аминь. Permitamos que la esperanza de las promesas de Jesucristo Давайте давать, чтобы обещания Иисуса Христа nos hagan descansar, давали нам отдыхать, como a Él le hicieron descansar, как Его сделали отдыхать. como Él descansó en Как medio de todas las Он cosas. отдохнул и имел покой во всех вещах. Aprendamos a retirarnos, aunque sea solo por unos minutos, hermanos.
Давайте научимся уединяться, даже если это на несколько минут. Aprende a buscar el silencio cada día Научиться искать тишину каждый день, para simplemente escuchar lo que el Padre quiere que escuches. чтобы просто услышать то, что Отец хочет, чтобы ты Solo услышал. di, Señor, aquí estoy. Просто скажи: Господи, вот я. Porque el silencio es un refugio y no un Тишина. lujo como muchos pensamos. Тишина — это убежище, а не роскошь, как некоторые El думают. silencio debería de ser utilizado para buscar la perfecta intimidad y comunión con este Dios tan grande. Тишина должна быть использована для того, чтобы искать это уединение с Богом Великим. Que es tan exigente que no se hace visible en medio de todos tus ruidos y ocupaciones. Потому что оно не проявляется через все твою не тишину и шум, который вокруг тебя, и твои Y переживания. si te pones a pensarlo, es realmente mucho más simple. И если ты подумаешь об этом, то на самом деле намного En vez de легче. intentar buscar y ver a Dios en todos lados, en Вместо toda того, situación, чтобы en toda пытаться palabra, искать Его во en всех toda, местах, во всех es словах, во всем, simplemente это parar, просто остановиться, callarte, que hablamos замолчать, mucho, потому что мы говорим callarte, много, молчать, borrar todos tus pensamientos de tu mente, снять все мысли с ponerte твоего de разума, rodillas. стать на колени. Yo hay veces que cuando me he puesto a orar, Я иногда, когда вставала на молитву, hay momentos que yo me acuerdo que hacía así. есть моменты, когда я делала вот так вот. Y cuando me ponía abajo me apretaba con mis antebrazos las orejas И я просто иногда даже свои уши закрывала. para no escuchar absolutamente Для nada того, de lo que чтобы puedes estar a mi alrededor. ничего не слышать того, что вокруг меня. Y aún así И даже estaba так atento a callarme, porque sabes que cuando te я aprietas las был orejas внимателен, чтобы молчать, te потому oyes что, más знаешь, a ti mismo. когда ты, чем больше ты на уши давишь, тем больше ты себя Me слышишь. esforzaba en callarme, incluso en respirar despacio, porque hasta tu respiración la oyes. Даже я Muchas veces. пытался дышать медленнее, потому что я понимал, что Pero я es que es сфокусируюсь на этом. simplemente silencio. Но это просто тишина. Escucha y no hables. Слушай, не говори. Deja de cargar solo con tus situaciones. Перестань нести бремена сам в одиночку. Cuando ores no solo pidas, sino que entregues. Когда ты молишься, не просто проси, но отдайся Богу. No tengas miedo de confesar tus cargas. Не бойся исповедовать свои бремена. No caigas en la equivocación de pensar que es tontería confesarlas por tu boca. И не совершай ошибку, думая, что это глупо, говоря своими устами. Y cuenta con todos aquellos que Dios haya puesto a tu alrededor para poder sostenerte. И рассчитывай на всех, кого тут вокруг тебя, которые Бог поставил возле тебя. Ya que cómo podemos pensar que es inútil cuando Él lo ha hecho. Потому что как мы можем думать, что это безразлично, если Он это сделал? Y recuerda tu propósito И вспоминай свои цели cada mañana. каждое утро. Antes de mirar a todas las carreteras que quieres recorrer, Перед тем, как смотреть на все пути, которые ты хочешь пройти, mira al Señor посмотри к y pídele Господу, que te muestre qué es lo que Él quiere de ti чтобы hoy. показал тебе, чего Он хочет от тебя. Ya que no todo lo urgente es tan importante, Потому что не все срочное важно, como no todo lo que brilla es oro. как не все, что золото блестит. Pero lo que Dios te pide, Но то, чего Бог просит от aunque тебя, parezca pequeño a veces, даже если это порой кажется незначительным, tiene un valor eterno. имеет вечную ценность. Eterno. Вечную. Cada pequeñita cosa que Dios te Каждую pide en su маленькую вещь, voluntad, которую Бог просит тебя, tiene un valor y un propósito имеет eterno. ценность и цель вечную. En conclusión, hermanos, В заключение, братья и сестры, entendamos que el descanso давайте поймем, что покой no es un premio al final del camino, — это не награда в конце пути. que a veces lo pensamos, ¿verdad? Потому что иногда мы думаем, A нет? veces se usa esa frase, bueno, ya Иногда мы используем, descansaremos cuando потом, lleguemos con el Señor. потом отдохнем, когда будем с El descanso Богом. no es un premio al final del camino, Покой — это sino не награда в конце пути, un compañero de viaje а спутник para aquellos для тех, que caminan con Cristo. кто идет со Христом. Porque Jesús nunca prometió ausencia de problemas, Потому что Иисус никогда не обещал отсутствие проблем, sino su presencia en medio de ellos. но свое присутствие среди них. Amén. Аминь. Juan capítulo В 14 Иоанна 14 dice, сказано: mi paz os dejo, «Я оставляю вам mi paz os мир doy, свой. Мир мой даю no вам». como el mundo la da. Не как мир дает вам. El mundo ofrece distracción, Мир предлагает вам развлечения, Cristo ofrece descanso. Христос предлагает вам El покой. mundo te ofrece evasión, Мир предлагает вам бегство, Cristo te ofrece presencia. Христос предлагает вам свое присутствие. Amén. Аминь. Y para muchos, el Y ya. descanso verdadero Многих истинный покой no es dormir más, — это не лишний сон, no es dormir más. это не лишний Alguno сон. se ríe por ahí atrás, no Некоторые es там dormir смеются más, сзади. Это не больше спать, sino despertar а пробуждение al amor de Dios, que к es Божьей diferente. любви. Это совсем другое. Despertar
пробуждение, su presencia. Его Eso es присутствие. descanso. Это есть этот отдых. Así que Jesús te dice, si estás cansado, Иисус снова говорит вам сегодня: ven a mí приди ко мне, и я y yo успокою te haré вас, descansar. а я вам dам отдых. Y si Ramón Ubillos estaría aquí, te Если бы diría, Роман Убичес был тут, он бы quien сказал esté тебе: cansado, кто устал, que se quite el cansancio. хай снимает себе Porque un усталость. cristiano no puede estar cansado. Потому что христианин не Amén. может быть усталым. Аминь. Levántate conmigo y vamos a Встань со orar мной, давайте al помолимся. Señor.